Друзья, это программа «Важайко». Когда приходит настоящая весна, распускаются цветы. Почему? Запытаем малят. А какое время года у нас сейчас на улице? Весна. А как вы поняли, что это весна? Потому можно в ногу ходить. Можно или без шапки там ходить, или там можно в обувь такой легенькой ходить. Там можно курточку легенькую водить, там можно шапочку легенькую надеть. Весна начинается, и вот цветочки, ну, бывают люди садят всякие цветочки, бывают они тоже, или дождик может капать, она а травку может капать. Девочки, вы цветы любите? Да. да. А почему? Потому что они красивые и красиво цветут. На породах, на полянах, на лугах. <гум> <гум> я знаю Розу. Я знаю его дуванчик. <гум> <Филиппан> я знаю <гум> подснежник. <гум> Фиалку. Ромашка. <laughs> Подсолнух. Почему цветы распускают? Потому что чтобы люди собирали. Дома делали подавки мамам, сестричкам. Когда солнце светит или когда вода или воду подливает, тогда они распускаются. Цветочки вообще зачем они распускаются? Тут красиво было да. на поляне. Почему цветы пахнут? Потому что а, на них есть пыльца. Пчел, когда его собирают, они делают из него мед. А бабочки, они садятся, ну и тоже они миктарпи. Из пачечек цветы, а из цветов ягодки. Это была Думка Душкельня. А теперь науковая версия. Весна найквітковіша пора року. Дерева та трава все випускає маленькі бруньки, з яких згодом з'являться квіти. Звичайно, все це дуже гарно та неймовірно приємно пахне. Але природа створила квіти не лише для того, аби люди ними милувались. Перше призначення квітів це розпліднення. Адже всередині квітки є пилок. І коли пилок з однієї квітки змішується із пилком з іншого бутона, всередині пуп'янки з'являються маленькі зернятка. Вони зазвичай чіпляються до вовни тварин чи розносяться вітром по землі та проростають на інші території. Це один зі способів появи потомства у квіточок. До речі, важливу частину в цій роботі виконують бджілки та метелики, адже сідаючи з квітки на квітку, аби посмакувати солоденьким нектаром. Їх рильця та тільце вимазуються в пилок. І коли комаха перелітає з квітки на квітку, пилок затрушується в іншу пуп'янку. Квітнуть рослини по-різному. Чиїсь поп'янки розкриваються вранці із першими променями сонця. Наприклад, найрозповсюдженіша рослина на городах бабусь кручений панич. Інші ж, такі як нічна красуня Мірабіліс, розкривають бутони ввечері. Причому такі вечірні квіти видають дуже сильний аромат, аби бджілки знаходили їх за запахом. Ми дізналися дещо новеньке, а тепер мальці! Это что за птица? Учеником прислали Вот хорошо А то у нас совсем мало страха осталось Посмотрим, на что ты способен Еще раз хочу вам напомнить, что мы страхи должны что делать? Пугать Как пугать? Пугать! Смелее! Пугать! Изобретатель! О, молодец! <связывается> молодец, ученика! Я ножницами тебя и освободился! Пугать! Веселее! ха <связывается> <связывается> Толкуй, ребята! А теперь времени ждет! Пора, браться за дело! За мной! мы не больше, мы не птахи, мы ночные ахи, страхи, мы летаем, кружимся, догоняем ужасы, ужасы. Что мы теперь подарим маме? Не реви, Маза, ты еще не разбилась. Я тут не пошли. Приготовились. Смазать надо. Может, вернешься? The boy Кто там? Кто там? Кто там? Мы там. Эх, ветер помешал. Thank <sweak> you. пугать в крапиве, а? Сколько раз мы их сегодня пугали? Два. Э, нет, три раза. Больше трех нельзя. Нельзя. Толковый ученик, правильно. Больше трех нельзя. Они смелые ребята. И я предлагаю так. Поржесина проводить их домой! Смотри, как красиво! Лететь не страшно. А теперь пора домой. Трусом мы дрожать заставим, Смелый глянет, мы растаем, Смелых мы пугаемся, В страхе разлетаемся. ха <связь> <связь>